Голова виборчої комісії Дніпропетровської області Юрій Подлесний заявив, що після відмови в реєстрації кандидатів від партії відродження, колишній заступник губернатора Геннадій Корбан погрожував йому фізичною розправою. Очільник комісії заявив, що вже подав відповідні заяви на ім'я генерального прокурора України Віктора Шокіна, глави СБУ Василя Грицака і міністра МВС Арсена Авакова. Нагадаємо, що причиною відмови в реєстрації кандидатів від партії відродження стала проплата застави не з рахунку політичної сили, а від физичную особу, что забронено законом. Ровно в 19 мы рассматривали следующие вопросы. Дальше Крупский вышел из зала э, с репортерами и последовал звонок. Человек представился Корбаном. Я сказал, у нас идет заседание, я вам перезвоню позже. В 20.00 я перезвоню на этот номер. Вот, и сразу услышал свой адрес. Э, такую, скажем, примитивную, грубую речь. «Слушай меня». Ты так вот, если как бы там выборы не закончились, мы тебя в покое не оставим. Вот, надо, чтобы ты, ты что-то там вытворяешь, ты должен переголосовать, собачьим членом комиссии, переголосовать вот по вот этим вопросам, по Крупскому и по партии э, Возрождения. Если ты этого не сделаешь, ты, ну, ты совершаешь грубейшую ошибку. Я афганец, я прошел очень много боевых действий. Я не боюсь таких псевдопатриотов, как Корбан, который решил, там, наверное, путем запугами достичь каких-то целей.